Важко впізнати в цьому молодому хлопці заслуженого тренера України Олега Геннадьевича Копилова. Але так років 30 тому він виглядав. А ось сьогодні він відзначає 60-річний ювілей серед його учнів три майстра спорту міжнародного класу, 50 майстрів спорту України, понад 150 кандидатів у майстрі спорту України, 9 чемпіонів та призерів чемпіонатів світу, 11 призерів та чемпіонів Європи. Його хванка учасниця Олімпійських ігр в Парижі в 2024-му. Сподіваємось, не помилився в цифрах. Уменьшить бы их так богато. А далее – оплески від його учеников. Это наш выдающийся тренер в городе. Тренер, которого знает и весь город. Тренера, которого знает область. Тренера, которого знает Украина и уже за пределами Украины, потому что он известен своими результатами, своими спортсменами. Хочу сказать, что в нашем городе он, конечно же, неоднократно был лучшим тренером года на конкурсе Року». В области его тоже четырежды признавали уже лучшим тренером области. Поэтому его знают все. Я хочу сказать, что мало того, что он у нас заслуженный тренер Украины, он воспитал очень много спортсменов, которые и его имя прославили, и свои имена тоже. Вот человек этот, это легендарный человек. Потому что, если бы, например, в нашем городе была бы книга Гиннесса, mm -hmm. вот в разделе спорта он бы занимал первое mm -hmm. место. Mm -hmm. Потому что такое количество рекордов есть только у нашего Копылова Олега Геннадьевича. Вот Я даже приведу цифры такие, что э, мастеров спорта международного класса у Олега Геннадьевича 4 человека. Вот. Они всем известны. Это наши Анастасия Тукмачева, Косицына Елена, Виноградова Марина и Антипова Юля. Наши девчонки, которые вот стали международницами. Наверное, не было бы таких выражающих цифр по достижению учеников, как бы сам Олег Копылов в детстве не захопился борьбой. Я пришел именно в борцовский зал, я пришел, по-моему, в шестом классе в шестом классе, причем э, я за ну, тогда жил в России, э, в городе Барнауле. Вот, у нас была школа Спарта, которая по рейтингу была вторая в Советском Союзе после Самбо 70. То есть это очень хорошая такая школа, была очень такая с жесткой дисциплиной. А потом он приехал до Украины, и так у Славутича появился молодой амбициозный тренер. Началось все в 90-м году, когда мы с Юрлисечем Климатом приехали сюда в Славутич. Вот. Начали работать, набрали группу, набрали спорткласс. У нас такой ударный был, скажем, такой цикл, вот вместе связанный что с, со старшим спортклассом. Ну, что сказать, вот из 20, из 20 учеников, которые в старшем спортклассе учились, у нас получилось 14 мастеров спорта. Из 20-14. То есть Борзов, когда приехал, узнал, что у нас такой результат, он говорит, ребята, я говорит, весь мир объездил, такого не видел. Вообще, вот в дзюдо, в дзюдо, вот за все сколько вот у нас, 14, 15 лет получается. 15 лет вот мы работали. Вот считайте, 28 мастеров спорта и 3 мастера спорта международного класса воспитал отделение борьбы. Я думаю, это неплохой результат. Тукмачева, Настя, все ее знают. Четыре, четырехкратная чемпионка мира, трехкратная чемпионка Европы. Юлия Антипова, у нее наоборот, она выиграла э, четыре мира, три Европы. Елена вот. Косицына, чемпион, ми, чемпионка мира. Виноградова, чемпионка мира. Э, Ерохова, чемпионка Европы. Э, кто там у нас еще? Мамочка, чемпионка мира Европы. Призер там неоднократный. То есть эти люди, Дима Деликатный, два раза третий на мире. Вот. Шестакова Саня чемпион Украины неоднократно, но чемпионов Украины очень много. Сам, правда, скромно кажет. Ну, как бы это не говорю, что это лично моя заслуга, там, и Климонтов со мной mm -hmm. работал, и Кузьмин ним Петрович работал, как бы помогали они мне, я им, ну, как бы у нас ну, всегда, там, да, всегда там, да, вместе да. как-то было, да. Тем более, что они мои друзья с самого детства. Вот это, как я в Спарту пришел, мы вместе были. И вот как бы судьба. Но ну, сейчас вот так получилось, что уже ни одного, ни второго Славутичи нет, к сожалению. Ну сейчас вот как бы один помогают, помогают там и мои бывшие, ну бывшие воспитанники. воспитанники да. как, их нельзя сказать бывшие воспитанники да, они, они остаются сюда. всегда, да. Нету то нету там цікаво, що його молоді тренери, колеги, яких він теж колись тренував, називають його. Та наш саме главний предводітель, наша месія, скажімо так. Тому, звісно, ми вождьомик. А ось 50-й майстер спорту Христина Гоман обіцяла йому ще на минулому ювілеї, що буде завдяки прийомам, якими він її навчив, ось так справлятись з усіма суперниками. Тренер. Я, конечно, могу сказать, что все ваши года, они все удачные, потому что вы э, человек с большой буквы, вы тренер с большой буквы. Воспитать столько спортсменов, столько детей, не каждый тренер такое может, не каждый на такое способен. Уделить каждому внимание, поделиться частичкой, частичкой собой. Поэтому я очень горда, что у меня такой замечательный тренер, что благодаря вам я есть тем я есть. Я очень рада, что не один мастер спорта, а уже перевалило за 50. Я желаю, чтобы все ваши спортсмены всегда были в спорте. Вам лично, конечно, самое главное – это здоровье. И знайте, что в любой ситуации и в любой момент вы можете рассчитывать на нас. Спасибо. А вот цикавые цели поставил перед собой 60-летний тренер Олег Копылов. Что я хочу, у меня, и для любого тренера, Результат его работы – это результат детей на соревнованиях. Да. А иначе, ну, я не хочу так вот работать, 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 работать. И в конечном итоге неизвестно, зачем работал, что делал. Наши двери всегда, ФОКа, открыты для всех, для мальчика, для девочек. У нас конкурса нет, уберем всех. Приходите, тренируйтесь, всегда вам будем рады. С днем народжения, Олег Геннадьевич. А побажания мы подкрасили у вас, когда вам было на 11 лет меньше. В нашем современном мире без физических упражнений трудно достичь гармонии вообще. Поэтому я бы пожелал, чтобы люди ценили труд тренера, тяжелый труд тренера. Вот, ценили, уважали этот труд. Вот. И, ну и а тренерам нашим наш, нашим шкільним тренерам, моїм друзьям, всем, я хочу пожелати, щоб вони були крепче, випитували учеників достойних. Ну і найголовніше, просто жили щасливо. Дівілей молоді і нехай ваші вихованці, яких ви набираєте щороку, додають вам сил та бажань виховувати ще одного майстра спорту, чемпіона світу, Європи і чемпіона Олімпійських ігр. bye